Здравствуйте, друзья! Сегодня будем отвечать на вопрос нашего подписчика. Был такой вопрос: показать дымосборник изнутри, что он из себя представляет. Вот у нас сейчас такая реальная возможность показать, как дымосборник выглядит изнутри. То есть, не часто можно такое увидеть, я думаю, потому что это то место, где, получается, не всегда так красиво, скажем, и его редко очень печники показывают. У нас тоже тут особой красоты нет. Я считаю, тут не видно. Тут главное, чтобы функционал полностью соответствовал конструкции, настоящей конструкции камина. То есть сейчас мы увидим сверху просто верхнюю часть зуба и дымосборник. Так, не очень удобно мне, конечно, но тем не менее. Так, вот смотрите, что у нас получилось. Что-то совсем неудобно. Ладно. Что получилось? После нашей доработки мы поставили вот такой вот блок. Монолитный блок. Склеили кирпич ШБ8, склеили на мастику. Вот это, значит, мы сделали для того, чтобы лучистое тепло, которое будет идти от сгораемых дров, а дрова здесь будут, скорее всего, очень калорийные, то есть заказчик, скорее всего, будет дуб использовать. Вот, чтобы лучистое тепло у нас било вот в эту вот как раз футировку. И, соответственно, немножко продлили эту футировку вот до сюда. Видите, здесь у нас произошел, оторвали мы футировку от наружного массива. Так. И что еще? Вот поскольку у нас вот этот блок, он немножко выше, чем наружная арка, нам пришлось вот эту линию тоже приподнимать. Вот. Мы не стали тут, можно было и кирпичом заложить, но мы не стали, просто вырезали вот такие полоски и положили. То есть, в чем я вижу плюс вот такое вот решение в данном случае? То, что у нас, просто площадь дымосборника тут стала... в общем, побольше стало. Если бы мы заложили кирпичом, естественно, объем, да. Объем был бы меньше. Вот. А все-таки дымосборник, я считаю, он должен быть такой немаленький. В данном случае так все и получилось. И здесь что важно? Видите, вот, режем на станке постепенное такое сужение. То есть снимаем такую вот большую фаску и постепенно будем сужаться. У нас, кстати, тут, видите, не очень удобно, балка расположена. У нас нет большой высоты, то есть тут нам надо еще где-то за 2 ряда сузиться. То есть где-то у нас прилично будет такое резкое сужение. Его бы надо было, конечно, пораньше начинать немножко, но так вот в данном случае так получилось. И смотрите, что еще хочу добавить. Там лучистая энергия как от костра, скажем, да, то есть языки пламени, в общем, сильный будет здесь нагрев. И мы сделали только до сюда. Я считаю, что вот кто-то делает эту футировку прямо до самой задвижки. Это тоже вариант, конечно, так вполне можно так делать, одним словом. Но я считаю, когда вот дым у нас, горячие газы проходят вот через этот, как ее назвать, в общем, через вот этот вот перешеек проходит, здесь получается разрежение воздуха. А когда разрежение происходит, температура, конечно, падает. Вот, поэтому выше, я думаю, вполне, хорошо будет. Или нехорошо, как сказать лучше. Нет, будет не хуже, если мы видите, массив, то есть закончили, мы оборвали здесь эту футировку. Вот, потому что чаще всего мы делаем, футировка заканчивается у нас вместе с зубом, а выше идет только такой вот массив. Вот, то есть, и я знаю, что это такая практика проверенная, и она работает нормально. Вот, а тем более у нас тут, еще сделали защиту такую, то все будет хорошо. Вот. И сейчас надо постепенно сужаться. И надо постараться так, чтобы со временем у нас ничего здесь никуда не вывалилось. Тут, представьте, нехорошо получится, да, если внизу жарится мясо, отсюда что-то начнет сыпаться или падать. Вот. У нас какая тут сложность еще? Видите, получается, куполообразный верх получается у мангала, как и у камина.
То есть будут края заваливаться. И вот это вот переднюю, то есть мы переднюю линию вот эту вот нарисовали здесь. То есть нам не так много осталось тут делать. Как раз место, чтобы задвижка встала. И будет вот переход в такой, ну, в общем, как у русской печки такая же будет система. Так, ну, я считаю, вот показал вроде бы все, что мы тут сделали. Наверняка у печников есть какой-то свой опыт. То есть, пожалуйста, рассказывайте. И мне интересно. И подписчикам нашим, которые, ну, только знакомятся с печным делом, им тоже будет интересно узнать не только мое, но и ваше мнение. Так, ну, наверное, все на этом. Как всегда, если есть какие-то вопросы, задавайте, с удовольствием ответим, расскажем, снимем видео. На этом все. Спасибо за внимание. Будьте здоровы. До новых встреч.